А как если... Что это такое? Что? Получаем свою нагуру хриборезку. Нет, я лечу отсюда. Стоп, здесь будет мой конец. Домик какой-то. Что это за домик? Так. Меня зовут Тимофей. А меня Саша. Ребята дома ждут. Вот мой дом, Снежная долина. Нет, я пойду. Все, я иду. Кто это такой? Нет, нет! Парень, беги, я домой захожу. Что? Возвращайся завтра в 35:00. Возвращайся в 19:00.